우리에게 주신 말씀은 사도행전 27장 22절부터 25절 말씀입니다. Итак, сегодняшнее Слово Божье, книга Деяния, глава 27, 22 по 25 стихи. Читаем. «Теперь же убеждаю вас ободриться, потому что ни одна душа из вас не погибнет, а только корабль, ибо ангел Бога, которому принадлежу я и которому служу, явился мне в эту ночь и сказал: не бойся, Павел, тебе должно предстать пред Кесаря, и вот Бог даровал тебе всех плывущих с тобою. Посему ободритесь, мужи, ибо я верю Богу, что будет так, как мне сказано. Аминь». 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий со всеми нами. Аминь. 아멘. 여러분은 지금까지 사시면서 이사를 몇 번이나 하셨습니까? Друзья, за всю свою жизнь сколько раз вам приходилось переезжать? 저는 셀 수 없이 많이 이사를 하였습니다. Я много, даже со счета сбился. 어렸을 때에는 저희 집이 없었기 때문에 월세를 내면서 이사를 다녀야만 했습니다. В детстве у нас не было своей квартиры, и поэтому мы переезжали из одной съемной в другую. 그리고 결혼을 한 후로는 교회를 섬기기 위해서 이곳저곳으로 이사를 다녀야만 했습니다. А после женитьбы, когда я начал служить, мы меняли место жительства с женой по нахождению церкви. 한국은 러시아와는 달리 이사할 때 가구며 냉장고며 가스레인지 등 모든 것을 다 이사할 때 옮깁니다. В Корее, в отличие от России, при переезде вот, забирают с собой все имущество, начиная с мебели, холодильника, заканчивая всякой утварью. 건물 빼고 안에 있는 모든 것은 다 옮깁니다. Короче, все вывозят, кроме помещения. 그래서 이사를 전문적으로 도와주는 회사가 많이 있습니다. И поэтому в Корее, да, вот много таких агентств по квартирному переезду. 그 사람에게 돈만 주면 사람들과 큰 트럭과 또 심지어는 고층 아파트에 짐을 내릴 수 있는 사다리 차까지 와서 이사를 도와줍니다. За оплату на специальной транспорте с подъемным, значит, техникой с подъемной, в случае верхних этажей, погрузка, разгрузка работниками сервиса вывозят вещи под ключ. 제가 어렸을 때에는 온 가족이 직접 옮겨야만 했는데 세상이 많이 편리해졌습니다. Когда я был маленьким, мы все это делали сами, а сейчас так этот мир изменился. 그런데 이사를 할 때마다 제가 하나님을 믿기 때문에 좋은 점이 있습니다. Но всякий раз, когда мы переезжали, я как верующий отмечал преимущества верующих. 그것은 나를 가리지 않고 언제든지 이사할 수 있다는 것입니다. Это любой день можно переезжать, да, вот не, не находя какой-то определенный день по календарю. 한국에서는 사람들이 이사를 할 때 꼭 확인하는 것이 있습니다. В Корее при переезде обязательно вот, проверяют или уточняют одно положение. 그것은 손님이 있는 날인지 혹은 손님이 없는 날인지 하는 것을 꼭 찾습니다. Это гостевой день или не гостевой день. 여기서 손님은 귀신을 의미합니다. Здесь гость, вот имеется в виду здесь дух дома. 사람들은 귀신이 찾아오는 날이면 이사를 잘 가지 않습니다. Обычно, когда день гостевой, то есть в гости приходит дух, не переезжают. 그래서 귀신이 찾아오지 않는 날에 서로 이사를 가려고 합니다. И поэтому стараются переезд делать именно не гостевой день. 그래서 귀신이 찾아오지 않는 날에는 이사를 도와주는 회사에 예약이 많이 있습니다. Не гостевой день обычно в агентствах много заявок.
그래서 그날에 예약하려면 더 많은 돈을 주어야만 합니다. Поэтому в такие дни вот для переезда приходится платить гораздо больше. 그러나 귀신이 찾아온 날에는 예약이 거의 없습니다. Но в гостевой день, когда приходит дух в гости к тебе, почти что нет таких заявок по переезду. 그래서 다른 날보다 훨씬 싸게 예약을 할 수 있는 것입니다. И здесь, конечно, можно, да, вот быстро очень получить исполнение заявки. 그 회사 사장이 저에게 "어느 날에 이사할 것인가요?" 물으면 "뭐 귀신이 찾아오는 날이 좋습니다."라고 말합니다. Когда меня спрашивают, вот какой день вы намерены переехать, я говорю, да, в день прихода в гости Духа Дома. 왜냐하면 그때 싸게 이사할 수 있기 때문입니다. Потому что в этот день я могу же сэкономить. 여러분 하나님을 섬기면 이 세상에 있는 많은 우상으로부터 자유롭게 살 수가 있습니다. Друзья, веруя в Бога, мы можем освободиться от влияния всяких идолов и предрассудков. 왜냐하면 하나님을 섬기는 자는 모든 주권이 하나님께 있다는 것을 믿기 때문입니다. Потому что служащие Богу люди уверены, что всякая власть у Бога Всевышнего. 사람의 생명과 복과 저주가 오직 하나님으로부터 온다는 것을 알고 있기 때문입니다. Потому что они знают, что жизнь, счастье и проклятие все исходит от Бога. 그런데 하나님을 섬기지 않는 세상 사람들은 이런저런 우상들을 두려워하면서 그것에 얽매이며 살고 있습니다. Но неверующие в этом мире люди, конечно, они боятся всего и живут во власти и влиянии всяких разных суеверий и злых духов. 하나님을 섬기지 않는 사람은 귀신들에게 제사를 지내면서 살아갑니다. Не служащие Богу люди, они обязательно справляют поминки духом. 그래야 귀신들이 자신들을 해치지 않을 것이라고 생각하기 때문입니다. В надежде на то, что эти духи вот, не навредят им. 하나님을 섬기지 않는 사람은 조상들에게도 제사를 지냅니다. Неверующие в Бога люди поклоняются и духам своих предков, 왜냐하면 조상들에게 잘해야 자신들이 복을 받을 것이라고 생각하고 있기 때문입니다. потому что по их понятию вот, почитание и ублажение духов предков ведь во благо им. 그러나 실상 죽은 사람이 다시 돌아오는 일은 없습니다. Но на самом деле никто из мертвых не возвращается с того света. 오직 하나님 앞에 심판을 받을 뿐입니다. Они, в конце концов, как предстанут перед судом Божьим. 그리고 하나님을 섬기지 않는 사람은 사람들을 두려워하면서 살아갑니다. А еще не служащие Богу люди боятся людей. 그래서 그들은 힘 있는 사람 앞에서는 약하고 힘 없는 사람 앞에서는 강합니다. Поэтому они, как хамелеоны, перед сильными делаются слабыми, а перед слабыми сильными. 또 하나님을 섬기지 않는 사람은 돈을 섬기며 살아갑니다. И еще не служащие Богу люди, они служат деньгам. 그들의 목적은 오직 돈에 있습니다. И вообще всякая цель жизни у них– деньги. 방법은 상관이 없고 어떻게 하든지 많은 돈만 벌 수 있다면 그것이 선이라고 생각을 합니다. Для них любым путем заработать как можно больше денег, да не считая с способами. 이 외에도 유일하신 하나님을 섬기지 않는 자는 수많은 우상을 섬기는 사람이 되고 맙니다. И таким образом они вместо того, чтобы поклоняться единственному живому Богу, поклоняются всяким разным идолам и кумирам. 그래서 많은 염려와 수고로 고생하는 자들이 됩니다. И живут в суете и в заботе о бременах своих. 여러분, 중력을 아시지요? Друзья, мы знаем из физики, да, вот сила тяжести. 중력은 질량을 가지는 모든 물체 사이에 서로 잡아당기는 힘을 말합니다. По закону всемирного тяготения сила тяжести, она всегда притягивает, да, вот обе стороны друг к другу, к себе. 이 세상에 있는 모든 물체는 서로 잡아당기는 힘이 있습니다.
И всякая материя в этом мире обладает вот этой силой притяжения. 지구가 태양의 주변을 돌고 있는 것도 이 중력 때문입니다. И земная планета это тоже крутится вокруг Солнца благодаря силе притяжения. 비행기가 하늘로 올라가려면 비행기는 엄청난 힘이 있어야 합니다. Для того, чтобы подняться самолету на небо, понадобится колоссальная сила. 왜냐하면 땅에서 잡아당기는 힘을 이겨야 하기 때문입니다. Для того, чтобы оторваться от Земли, от этого притяжения, силы притяжения и взлететь. 그런데 중력은 물질에만 있는 것이 아닌 것 같습니다. Но сила тяжести присутствует не только у материи. 세상 사람들이 두려워하고 섬기는 모든 우상들에게도 엄청난 중력이 있습니다. И эта сила присуща всем, да, духовным злым существам, которым поклоняются люди. 그러나 실제로는 우상들에게는 아무런 힘이 없습니다. Хотя на самом деле идолы эти не имеют никакой силы. 그러나 하나님을 모르는 사람들은 그런 우상들에게 엄청난 힘이 있다고 믿습니다. Но неверующие-то думают, что у этих, да, вот существ есть сила. 그리고 그렇게 속고 있는 자들 안에서 악한 영들이 강하게 역사하고 있는 것입니다. И обычно вот у этих обманутых людей всегда есть влияние вот этих злых сил. 그래서 하나님을 모르는 사람들은 그 모든 우상들에게 끌려다니는 사람이 되는 것입니다. И таким образом, не знающие Бога люди, они всегда на поводу у этих идолов. 고린도전서 12장 2절 말씀입니다. Читаем 1 Коринфянам 12, 2. Знаете, что когда вы были язычниками, то ходили к безгласным идолам, так, как бы вели вас. 여러분, 우리는 어떻게 이 세상의 우상으로부터 자유로울 수 있을까요? Друзья, как нам освободиться от этих идолов? 우리는 어떻게 우상에 끌려다니지 않고 살 수 있을까요? Как нам жить действительно без 이, непререкаемых 이것이 쉬운 일일까요? этих злых сил? Как вы думаете, это легко? 세상의 욕심으로부터 벗어나 오직 하나님 한 분만을 섬기는 것이 쉬운 일일까요? Вот легко ли действительно вот полностью сосредоточиться только на Боге и служить Ему одному? 세상 사람들이 두려워하는 것을 두려워하지 않고 오직 하나님 한 분만을 섬기는 것이 쉬운 일일까요? Легко ли, не отвлекаясь ни от чего, не подвергаясь никакому влиянию, служить только Богу одному? 세상 사람들이 즐거워하는 것을 즐거워하지 않고 오직 하나님 한 분만을 섬기는 것이 쉬운 일일까요? Легко ли не вот увлекаться тем, что увлекаются мирские, и поклоняться лишь исключительно Богу? 여호수아 24장 14절부터 15절 말씀입니다. Иисуса Навина, 24, 14 по 15. Читаем. «Итак, бойтесь Господа и служите Ему в чистоте и искренности. Отвергните богов, которым служили отцы ваши за рекою и в Египте, а служите Господу. Если же не угодно вам служить Господу, то изберите себе ныне, кому служить, богам ли, которым служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам Амореев, в земле которых живете, а я и дом мой будем служить Господу». Аминь. 하나님은 여호수아를 통하여서 이스라엘 백성을 가나안 땅에 들어가게 하셨습니다. Итак, Бог вывел израильский народ под предводительством Иисуса Навина. 여호와께서 모든 원수들을 물리치셨고 이스라엘 백성을 그 땅에서 쉬게 하셨습니다. Иисус Навин вот выгнал всех врагов и дал покоиться израильскому народу в этой земле обетованной. 이제 여호수아는 나이가 많아서 더 이상 이스라엘 백성과 함께 할 수가 없게 되었습니다.
Теперь Иисус Навин состарился, и приближался час его отшествия и прощания с народом. 그래서 세겜에서 이스라엘 모든 지파를 불러 모았습니다. Поэтому он призвал все колена Израилевы в Сихем 그리고 여호사는 마지막으로 그들에게 말합니다. и дает прощальное напутствие народу своему. 이제 여호와를 경외하며 온전함과 진실함으로 그를 섬기라. Говорит: бойтесь Господа и служите Ему в чистоте и искренности. 그리고 여호사는 다시 말합니다. И продолжает наставление свое. 너희 조상들이 저쪽과 애굽에서 섬기던 신들을 치워 버리고 오직 여호만 섬기라. Отвергните богов, которым служили отцы ваши за рекою и в Египте, а служите Господу. 이 말은 여호와를 경외하며 온전함과 진실함을 섬기는 것이 무엇인지 구체적으로 알려주는 것입니다. Эти слова поясняют, в чем заключается конкретное, да, вот, страх Господень и служение Богу. 여호수아는 이스라엘 백성이 여호와를 섬기되 온전함과 진실함으로 여호와를 섬기기를 원하였습니다. Иисус Навин желал, чтобы народ Божий поклонялся и служил Богу чистосердечно и преданно. 그래서 이렇게까지 구체적으로 말하는 것입니다. И поэтому он давал такое, можно сказать, конкретное и подробное указание. 너희 조상들이 강 저쪽에서 섬기는 신들을 치워 버리라. 그리고 여호와만 섬기라. Отвергните богов, которым служили отцы ваши, и служите только Господу. 너희 조상들이 바다 저쪽에서 섬기는 신들을 치워 버리라. 그리고 여호와만 섬기라. Служите Ему, Господу единому, в чистоте и искренности. 여러분 이스라엘 백성을 히브리인이라고 많이 말합니다. Израильский народ часто называют евреями. 여기서 히브리인이란 말은 강을 건너온 사람이라는 의미를 가지고 있습니다. Евреи переводится на «перешедшие реку». 학자들은 히브리인이 무슨 뜻일까 많이 연구하였습니다. Ученые довольно долго исследовали, в чем вообще, да, вот заключается смысл евреи. 그 중에 많은 학자들은 히브리인은 강을 건너온 사람이다라고 말합니다. И большинство голосов этих ученых стало, что евреи – это перешедшие реку. 여러분 여기서 강을 건너왔다라는 말은 단순한 의미가 아닙니다. Перейти реку – это выражение не такое уж простое, как кажется. 역사적으로 강을 건넌 사람 중에 유명한 사람이 있습니다. Есть известная историческая личность, которая перешла эту реку. 그 사람은 로마 제국의 율리우스 카이사르입니다. Это Юлий Цезарь, древнеримский полководец. 로마 제국 당시에 군사들이 전쟁이나 훈련에서 돌아올 때 루비콘 강을 건너와야 했습니다. В период Римской империи при возвращении из войны или из послевоенной подготовки нужно было перейти реку Рубикон. 그런데 그 강을 건너올 때는 반드시 모든 무기를 버리고 건너와야 했습니다. Переправа реки непременно должна была совершаться без оружия. 적을 무찌르던 칼과 자신을 보호하던 방패를 버리고 루비콘 강을 건너와야 했습니다. Оружие все, мечи и щиты наступательные и защитные, все должны были оставить. 만일 무장을 한 상태로 루비콘 강을 건너면 그것은 반역을 의미합니다. Переправа с оружиями или вооружение означала восстание или нападение. 한번 무장을 한 상태로 루비콘 강을 건너면 이제는 돌이킬 수가 없습니다. Выбор сделанный, то есть переход через Рубикон означает бесповоротный выбор. 그런데 그때 율리우스 카이사르는 무장을 한 상태로 루비콘 강을 건너왔습니다. Вот в этой истории Юлий Цезарь перешел эту реку в вооружении. 그는 돌이킬 수 없는 선택을 한 것입니다.
Таким образом, он сделал важный, но бесповоротный выбор. 그 이후로 사람들은 돌이킬 수 없는 선택을 하였을 때 루비콘 강을 건넜다라고 말합니다. И обычно, когда вот принято важное бесповоротное решение, то говорят, да, вот переправа через Рубикон. 이처럼 성경 안에는 돌이킬 수 없는 선택이 있습니다. Итак, есть выборы, которые называются судьбоносными. 그거는 히브리인들이 강을 건너온 것입니다. Например, вот переправа, перешедшие реку евреи. 그런데 여러분, 히브리인들은 왜 강을 건너야만 했을까요? По Божьему выбору. Почему же евреи должны были перейти реку? 히브리인들이 우상을 버리고 하나님을 섬기기 위해서 왜 강을 건너야만 했을까요? Евреи должны были отбросить идолов и теперь переключиться на служение Богу. Почему они должны были перейти реку? 하나님이 히브리인들을 자기에게로 인도하실 때 반드시 강과 바다를 건너게 하셨습니다. Изначально установлено Богом, чтобы евреи, когда приходили к Богу, непременно перешли реку или море. 왜냐하면 우상을 섬기던 히브리인들을 깨끗하게 하시기 위한 것입니다. Это для того, чтобы очистить евреев, которые поклонялись идолам разным. 하나님은 그들을 강과 바다를 건너게 하심으로써 깨끗하게 하셔서 하나님을 섬길 수 있도록 하신 것입니다. Проведя через реку или море, Господь Бог очищал для того, чтобы евреи поклонялись только Ему. 루비콘 강을 건너는 것은 사람의 선택입니다. Переход через Рубикон – это выбор человека. 그러나 히브리인들이 강을 건너는 것은 하나님의 선택이었습니다. А переход реки евреями – это выбор Бога. 하나님이 그들을 깨끗하게 하시기 위해서 강을 건너오게 하신 것입니다. Бог проводил их через реку для очищения их. 여호수아 24장 2절부터 3절 말씀입니다. Читаем Иисуса Навина, 24, 2 и 3. «И сказал Иисус всему народу, так говорит Господь Бог Израилев, за рекою жили отцы ваши издревле, Фара, отец Авраама и отец Нахора, и служили иным богам. Но я взял отца вашего Авраама из реки и из-за реки и водил его по всей земле ханаанской, и размножил семя его, и дал ему Исаака». 아멘. 아브라함의 아버지 데라는 강 저쪽에서 다른 신들을 섬기고 있었습니다. Отец Авраама Фара жил за рекою и служил иным богам. 그런데 여호와 하나님께서 아브라함을 강 저쪽에서 이끌어 내셨습니다. Но Бог вывел Авраама из-за реки той. 그런데 신기한 일이 벌어졌습니다. И произошли в его жизни удивительные перемены. 아브라함은 단지 강을 건너왔을 뿐인데 그는 아브라함 온 땅을 두루 다니는 자가 되었습니다. Авраам-то всего лишь реку перешел, но в результате он прошел всю землю хананскую вдоль и поперек. 이전에 섬기던 다른 신들에게서 끊어지고 오직 하나님이 이끄는 대로 사는 자가 되었습니다. И он навсегда отлучен теперь от всяких разных богов, и теперь он ходит перед Богом. 그리고 하나님이 약속하신 씨를 받는 자가 되었습니다. И еще он получил обещанное семя от Бога. 아브라함은 강을 건너을 통하여서 이전에 섬기던 다른 신들에게서 끊어지고 오직 하나님과 함께 하는 사람이 되었습니다. Таким образом, перейдя реку, Авраам стал благословенным, который навсегда отлучен от идолов и поклоняется теперь Богу. 또한 이스라엘 백성의 조상들은 바다 저쪽 애굽에서 여호와 하나님과 또 다른 신을 섬기고 있었습니다. И отцы или предки, да, израильского народа тоже за морем или рекою служили иным богам. 그러나 하나님께서 이스라엘 백성을 바다 저쪽에서 이끌어내셨습니다.
И Господь Бог милостью Своею вывел народ свой из этого рабства. 그런데 신기한 일이 벌어졌습니다. И произошло удивительное событие. 이스라엘 백성의 조상들은 바다를 건너왔을 뿐인데 하나님이 그들의 하나님이 되어 주셨습니다. Народ израильский всего лишь перешел море, но Бог всемогущий стал их Богом, 그리고 그들은 하나님의 백성이 되었습니다. а народ же стал народом Божьим. 이전에 그들이 섬기던 바로와 그 군대들에게서 끊어지고 오직 하나님이 이끄시는 대로 사는 백성이 되었습니다. Они навсегда ушли и спаслись от рук фараона самого и его армии. Теперь они стали чадами Божьими. 여러분, 하나님은 우상을 섬겼던 이스라엘 백성을 강과 바다를 통하여 깨끗하게 하신 것입니다. Итак, друзья, мы видим, что Бог, проведя через реку и море, свой народ очищает. 하나님은 강과 바다를 통하여서 이전에 섬기던 우상과 다른 신들로부터 자유하게 하셨습니다. Проведя через реку и море, Господь Бог отрывает от идолов и кумиров этого мира народ свой. 더 이상 이전에 섬기던 우상과 다른 신이 이스라엘 백성을 괴롭힐 수가 없었습니다. И теперь никакие идолы, никакие злые силы не имеют никакого влияния. 이전에 섬기던 우상과 다른 신은 이제는 아무런 힘과 능력이 없게 되었습니다. И эти духи, эти идолы, они стали абсолютно бессильными над народом израильским. 강과 바다를 건너온 이스라엘 백성들은 강 저편에 있는 저들을 두려워할 필요가 없게 되었습니다. Перешедшие реку и море израильтяне, им не надо уже бояться жителей этой земли. 강과 바다는 하나님이 택하신 백성을 위해서 준비하신 한없는 은혜의 자리인 것입니다. Здесь мы видим, что Бог приготовил для народа своего безмерную благодать. 여호수아는 이스라엘 백성들에게 강을 건너온 자임을 다시 한번 알려줍니다. Снова напоминает Иисус Навин народу своему, что они являются перешедшими реку. 하나님이 강을 통하여서 그리고 바다를 통하여서 그들을 깨끗하게 하신 것을 알게 합니다. Да, напоминает, что Бог именно через переход реки и моря сделал этот народ чистым. 그래서 이제 깨끗한 마음으로 여호와만을 경외하며 온전함과 진실함으로 섬기라라고 말합니다. И поэтому Он призывает их, да, служите Господу чистым сердцем и страхом Божьим. 강 저쪽에서 섬기던 모든 우상들을 버리고 오직 여호와만을 섬기라고 말합니다. Поклоняйтесь и служите лишь только одному Богу единому, отбросив всякие идолы. 왜냐하면 이제는 더 이상 우상들이 이스라엘 백성들과는 아무런 관계가 없기 때문입니다. Потому что отныне всякое отношение с идолами этого мира, да, разрушилось. 강 저편에 있던 우상들은 강을 건너온 이스라엘 백성에게 아무런 위협이 되지 않기 때문입니다. Идолы, которые были за рекою и за морем, теперь они не имеют никакой силы над народом Божьим, перешедшим реку и море. 여러분, 강과 바다를 건넜다는 것은 영적으로 세례를 의미합니다. Перейти реку и море в духовном смысле – это есть крещение. 또한 이 세례는 영적으로 그리스도와 함께 죽고 그리스도와 함께 살아났다는 것을 의미합니다. И еще это означает в духовном плане умереть с Христом и воскреснуть с Ним. 그리스도와 함께 죽고 그리스도와 함께 살아난 자는 강을 건넌 영적 히브리인인 것입니다. Перешедшие реку и море – это духовные евреи. 골로새서 2장 12절 말씀입니다. Колоссянам 2, 12 стих. Читаем. «Быв погребены с Ним в крещении, в Нем вы и совоскресли верою в силу Бога, который воскресил Его из мертвых». Аминь. 아멘. 그러므로
그리스도와 함께 세례를 받은 사람은 이전에 섬기던 모든 우상으로부터 자유롭게 된 사람들입니다. Следовательно, крещенные в Иисусом Христом, все они являются свободными от влияния идолов. 강과 바다를 건넌 히브리인들처럼 이제는 세상의 어떤 우상과 신들이 우리를 괴롭히거나 끌고 다닐 수 없습니다. И как вот над перешедшими реку евреями, так и над нами сегодня эти злые духи не имеют никакой силы. 오직 죽은 자 가운데서 살아나신 그리스도 예수 안에 있는 우리를 누구도 정죄하거나 괴롭힐 수 없습니다. И никто отныне не может судить нас во Христе, который умер и воскрес. 그럼에도 불구하고 여전히 우리는 세상의 우상과 욕심들을 섬길 때가 있습니다. Но, к сожалению, мы иногда поддаемся, да, мирским вот, соблазнам. 여전히 세상의 우상과 욕심이 우리를 강하게 끌고 다니고 있습니다. Порою вот такое мощное влечение мы испытываем, да, вот мирских желаний и мирских страстей. 성도들이 세상의 욕심으로 인하여 다투고 세상의 우상들로 인하여서 염려 속에 살고 있습니다. И многие христиане живут, да, вот в распрях и живут вот в сомнениях даже из-за вот таких вот влияний. 중력처럼 강하게 세상의 우상들이 성도들을 끌어당기는 것처럼 보입니다. И на взгляд, как будто бы они водимы всякими идолами. 왜 그럴까요? Почему бывает такое? 그것은 우리가 강을 건너왔을 때 어떤 일이 이루어졌는지 깨닫지 못하기 때문입니다. Это от того, что мы не до конца понимаем, что же произошло с нами, когда мы перешли реку. 예수 그리스도께서 우리와 함께 죽었을 때 세상의 모든 신들과 우상과 관계가 끊어지게 되었습니다. Когда мы умерли с Христом и воскресли с Ним, то всякое отношение с идолами этого мира порваны навсегда. 이제 더 이상 그것들이 우리를 상관할 수 없습니다. И отныне они не могут, не властны над нами. 예수 그리스도께서 우리와 함께 다시 살아났을 때 우리는 하나님께 살아나게 되었습니다. И когда мы ожили вместе с Христом, мы ожили для Бога. 그래서 Аминь. 이제는 평안함으로 하나님을 섬길 수 있게 된 것입니다. И поэтому мы можем свободно служить Богу нашему. 이제 어떤 것도 하나님과 우리를 끊을 수 없습니다. И никакая сила в этом мире не отлучит нас от Бога и Его любви. 누가복음 16장 26절 말씀입니다. Читаем Луки 16, 26. «И сверх всего того между нами и вами утверждена великая пропасть, так что хотящие перейти отсюда к вам не могут, также и оттуда к нам не переходят». Аминь. 여러분 예수께서 부자와 나사로의 비유를 말씀해 주셨습니다. Иисус рассказал притчу о богаче и Лазаре. 그때 부자는 죽어서 음부와 불꽃 속에서 큰 고통 속에서 있게 되었습니다. Умерший богач вот, находился в огненной гиене, мучениях жутких. 거지 나사로는 죽어서 아브라함과 함께 편안함 속에 있었습니다. А Лазарь умерший, он был в обители покоя с Авраамом. 근데 여러분 이 비유는 단순히 부자가 부자이기 때문에 고통을 받고 나사로는 가난했기 때문에 위로를 받는다는 이야기가 아닙니다. Друзья, мы должны знать, что эта притча вот, не о том, что вот, богач этот получает такое страдание из-за того, что он был богат. 누가복음 16장 13절 말씀입니다. Читаем Луки 16, 13. «Никакой слуга не может служить двум господам, ибо или одного будет ненавидеть, а другого любить, или одному станет усердствовать, а от другого не родить. Не можете служить Богу и мамонне». Аминь. 예. 부자와 나사로의 비유는 하나님을 섬기지 않고 재물을 섬기는 자들에 대한 경고입니다. Вот это
о предупреждение для тех, которые вместо Бога служат мамонне или богатству. 여기서 재물은 헬라어로 맘몬입니다. Богатство или деньги здесь на греческом мамонна. 곧 재물의 신을 의미합니다. И здесь имеется в виду, да, вот духа, Бога, богатства. 그러므로 부자와 나사로에서 부자는 재물의 신을 섬기는 자였습니다. И вот богач этот был, да, вот служителем Богу богатства, 그리고 나사로는 하나님을 섬기는 자였습니다. а Лазарь был богопоклонником. 부자와 나사로가 살았을 때에는 대문의 문턱이 그 경계였습니다. При жизни богача и Лазаря между ними была пропасть. Это порог ворот. 부자는 대문의 문턱을 넘어서 나사로에게 가지 않았고 나사로는 대문의 문턱을 넘어서 부자에게 갈 수가 없었습니다. Богач из брезгливости никогда не подходил близко к Лазарю, а Лазарь никогда не смел и не имел права вот, переступать этот порог. 그러나 실상 그 둘 사이에는 건널 수 없는 큰 구렁텅이가 있었습니다. Вот в реальности между богачом и Лазарем была да, вот, непреодолимая, огромная пропасть. 그렇게 건널 수 없는 큰 구렁텅이가 있다는 것은 부자와 나사로가 죽었을 때야 비로소 알게 되었습니다. И об этой непреодолимой, огромной пропасти узнали, что Лазарь и богач, когда они умерли. 부자는 살아 있을 때 속히 재물의 신에서 벗어나 하나님을 섬기는 사람이 되어야 했습니다. Богач, когда еще жил, припеваючи, надо было опомниться и взяться за служение Богу. 그래야 그 큰 구렁텅이를 건널 수 있는 것입니다. Только тогда он сейчас в мучениях мог перейти эту огромную пропасть. 그러나 이제 부자는 그 구렁텅이를 그 큰 구렁텅이를 건널 수 없는 자가 되었습니다. Но богач, да, вот лишился шанса перейти эту пропасть. 여러분, 이 큰 구렁텅이는 오직 그리스도와 함께 죽고 그리스도와 함께 살았을 때 건널 수 있는 것입니다. Эта пропасть всегда, ее можно пройти тогда, когда мы живем с Иисусом Христом. 그래서 그리스도를 통해서 하나님을 섬길 때 건널 수 있는 것입니다. И эту пропасть можно преодолеть, когда мы да, во имя Иисуса Христа служим Богу нашему. 만일 우리가 그리스도와 함께 죽고 그리스도와 함께 살았다면 이제는 어떤 것도 우리를 해칠 수가 없습니다. Если мы живем во Христе, то никакая сила не может навредить нашей жизни. 보이지 않지만 엄청난 큰 구렁텅이가 우리 앞에 갈라져 있기 때문입니다. Вот эта вот пропасть, которая перед нами, она, хотя невидима глазами, великая, как сказано в тексте. 저 우상과 거짓 신들이 거기를 넘어서 우리를 해칠 수가 없는 것입니다. Теперь мы, вот, никакие силы на нас не могут повлиять. 사도행전 27장 22절부터 25절 말씀 다시 한번 읽겠습니다. Читаем Деяния 27, 22 по 25. Теперь же убеждаю вас ободриться, потому что ни одна душа из вас не погибнет, а только корабль. Ибо ангел Бога, которому принадлежу я и которому служу, явился мне в эту ночь и сказал: «Не бойся, Павел, тебе должно предстать пред Кесаря, и вот Бог даровал тебе всех плывущих с тобою. Посему ободритесь, мужи, ибо я верю Богу, что будет так, как мне сказано». Аминь. 아멘. 여러분 사도 바울을 보십시오. Посмотрите на Павла, апостола Павла. 그는 큰 파도로 크게 흔들리는 배 안에서도 안심하라라고 말합니다. Он призывает к спокойствию, вот, когда корабль их носит вот, грозными волнами. 여러분 어떻게 내가 타고 있는 배가 그렇게 흔들리는데 안심할 수 있겠습니까? Как можно быть спокойным, когда вот корабль, на котором я нахожусь, кидала из стороны в сторону? 어떻게 내가 다니고 있는 직장이 흔들리는데 안심할 수 있겠습니까?
Как можно быть спокойным, когда под моими ногами сотрясается мое рабочее место? 내 영혼이 살고 있는 이 몸이 흔들리는데, 건강이 흔들리고 있는데 어떻게 안심할 수 있겠습니까? Как я могу быть спокойным, когда мое тело содрогается? Ведь это обиталище души моей. 나의 가정이 흔들리는데 어떻게 안심할 수 있겠습니까? Как можно быть спокойным, когда рушится моя семья? 그런데 바울은 안심하라라고 말합니다. Павел же призывает к спокойствию, 왜냐하면 그는 하나님을 섬기고 있기 때문입니다. потому что он во всем уповает на Бога. 그는 배는 손상이 되어도 생명에는 아무런 손상이 없을 것이다라고 확신 있게 말합니다. Он уверенно заверяет тех людей, что корабль, да, потерпит крушение, но вы же будете целыми и невредимыми. 왜냐하면 자신은 이미 하나님의 것이기 때문이라는 것입니다. Потому что, как он объясняет, я принадлежу Богу и служу Ему. 다시 한번 사도행전 27장 23절 말씀만 다시 한번 읽겠습니다. Читаем снова в этой главе 23 стих. «Ибо ангел Бога, которому принадлежу я и которому служу, явился мне в эту ночь». 여러분, 바울은 자신이 하나님을 섬기기 전에 먼저 자신은 하나님의 것이다라고 말합니다. Смотрите, Павел, да, прежде всего, да, прежде чем служить ему, да, вот он осознал, что он принадлежит Богу. 바울이 흔들리지 않고 하나님을 섬기는 사람이 될 수 있었던 것은 하나님이 바울 자신을 소유하고 있다는 것을 믿기 때문입니다. Павел мог стать человеком такой непоколебимой веры благодаря тому, что Бог всегда усматривает для него все. 그리스도 안에 있는 끊을 수 없는 사랑으로 바울을 소유하고 있다는 것을 믿기 때문입니다. Потому что он был уверен в том, что он является собственностью Бога, которую Бог хранит и никогда не отринет. 저 큰 파도가 자신과 하나님 사이를 끊을 수 없다는 것을 믿기 때문입니다. Он был уверен в том, что самые грозные волны не отлучат его от руки Божьей. 하나님은 이렇게 흔들리지 않는 믿음을 가진 바울에게 그 배 안에 있는 모든 사람들을 주셨습니다. Бог приложил Павлу всех спутников на этом корабле, Павлу, который имел вот такую непоколебимую веру, 그래서 그들을 구원하여 주셨습니다. да, и спас через Павла этих людей. 여러분, 우리도 흔들리지 않는 마음으로 하나님을 섬길 수 있기를 소망합니다. Друзья, я желаю, чтобы мы тоже служили Богу непоколебимой верою. 세상의 Аминь. 우상과 신들을 두려워하지 않고 오직 하나님을 섬길 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не боялись никаких, да, духов, никаких идолов и кумиров в этом мире, а служили только Богу, 우리는 그리스도 안에서 하나님의 것이 되었습니다. потому что мы стали Христовыми во Иисусе Христе. Аминь. 우리는 그리스도의 죽음과 살아나심을 통하여서 강을 건넌 사람들입니다. Потому что мы, перешедшие реку через смерть и воскресение вместе с Иисусом Христом. Аминь. 이것은 돌이킬 수 없는 하나님의 선택입니다. Это бесповоротный Божий выбор ради нас. 세상의 신들과 우상이 우리를 해칠 수 없게 되었습니다. И поэтому этот мир уже не имеет силы над нами, 모든 주권이 그리스도 예수에게 있습니다. ибо всякая власть у Иисуса Христа. Аминь. 우리가 이렇게 흔들리지 않고 하나님을 섬길 때 하나님은 구원받아야 하는 영혼을 우리에게 맡겨 주실 것입니다. Когда мы будем служить Богу вот такой непоколебимой верою, то Господь будет прикладывать к нам предопределенных ко спасению. 우리가 이렇게 Аминь. 흔들리지 않는 믿음을 갖고 있을 때 하나님께서
여러분의 자녀들을, 여러분의 가족들을 여러분에게 맡겨 주실 것입니다. В награду за непоколебимую веру Бог обязательно доверит нам на спасение наших детей и близких и родных. 우리 노브 Аминь. 알렉산더스 교회 성도를 통해서 하나님께서 많은 영혼을 구원하여 주시기를 소망합니다. Я верю и надеюсь, что через Новоалександровскую церковь Господь многих приведет к спасению. Аминь. 기도하시겠습니다. Молитва. 하나님 아버지 감사합니다. Господь Отец Небесный, благодарим. 우리를 선택하여 주셔서 강을 건너게 하시고 오직 하나님을 섬길 수 있도록 인도하여 주심을 감사합니다. Ты избрал нас, Господи, и провел нас через реку для того, чтобы мы могли служить Тебе. Благодарим. 우리를 그리스도와 함께 죽고 그리스도와 함께 살아나게 하심을 감사합니다. Благодарим, Господи, что мы умерли с Христом и ожили с Ним. 이제는 우리가 세상과는 이제 관계가 끊어진 것을 믿습니다. Мы верим, теперь всякая связь с злыми силами этого мира порвана. 세상의 어떤 것들도 우리를 해칠 수 없음을 믿습니다. Мы верим, что никакая сила мирская не может давлеть над нами. 이제는 온전함과 진실함으로 하나님만 섬길 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Отче, помоги и веди нас, чтобы мы всегда, Боже, чистоте и искренности поклонялись только Тебе. 우리를 하나님의 것으로 삼아 주시니 진실로 감사를 드립니다. И также благодарим, что Ты сделал из нас собственностью свою. 우리를 주 예수의 손에서 빼앗을 자가 아무도 없음을 믿습니다. Верим и радуемся, что теперь никакая сила земная не отлучит нас от Тебя. 이러한 믿음 속에서 흔들리지 않고 하나님을 섬기며 살아가게 하여 주시옵소서. Боже, помоги, чтобы мы никогда не колебались в этой истине и всегда, Господи, угождали Тебе верою. 우리의 믿음을 통하여서 많은 영혼이 주께로 하나님 아버지께로 돌아가게 하여 주시옵소서. И так благослови нас, чтобы через нашу непоколебимую веру многие могли, Господи, прийти к Тебе. 감사함이 예수님의 이름으로 기도합니다. Молимся с благодарностью во имя Иисуса Христа. Аминь. 아멘.